34-й. 54-й, да что ж со мной не так? Почему у меня тройка в голове засела? Уже второй раз подряд. Такс. Хама. Крыса, блин. Такие олдовые монстры. Красиво вернулся. Stop where you are and state your business. What are you doing out here? What are Albs doing out here? We are Albs, but we aren't working with the Alexiders in Zaykor. Leave us alone, and we'll leave you alone. Now either answer my question, or head back the way you came. I'm just passing through. This area has been secured, so turn around and make your way back the way you came. Who are you? What do you want here? My name is Sardoz. All we want is the Elix deposit here. Once we have that, we will go. What happened here? Are you asking about the dead in the house over there? That's simple. If we are left alone, а чё, резать надо? Here with others. But if people act against us, then we will take appropriate action. The people here were blinded by emotion. They attacked us. We killed them. That is why we still take Elix. We will not allow emotion to cloud our judgment, as these people did. Emotion is why these people, all but one of these people, died. Someone survived? A woman. She fled into the valley. Her name is Arva, according to the notes we found in the house. The problem is that she fled into the valley where an Elix deposit is. We want that Elix. She's there now with a troll. We don't know how she controls it. She lacks the technical connection used by our own people. However she does it, the two of them work together. That makes attaining the Elix we need more hazardous. А теперь дадут выбор убить либо тех, либо тех. And we need that Elix. Can you assist us? We would pay you if you were to kill the woman and her troll. Ну окей, какие-то не очень мне не нравятся. You leave Arva and her friend in peace. They are under my protection. I'm afraid that we can't allow that. You were honorable and did not attack us. But now you are in our way. And our mission must be completed. You will not stand against me. Бля, они, конечно, слабые, но, блин, снова урон нанесли, мрази. О, зато есть тут весь может спать, кроватка, отлично.
Не, на дерево встать нельзя. Ну, я сырой еще нашел. They got nothing but the punishment due to them. I will take care of their bodies and bring them to their final resting place. I have respect for life, even if they don't. Thank you. I don't have a lot that I can give you. I hope that will be enough. Thank you for everything. А еще и шлем. Кстати, я уж не помню. Не, ну у меня получше, конечно, да. Ну, броня само собой. И это тоже. Да. Так, и было еще задание на этих. Трава, да. Так, а это плохой тролль, да? Фига, он жирный. Жесть, давно не было таких жирных противников. Ну, у меня стрел не так много. Но слишком жирный, да. Лука толку мало. Доковыряю его магией просто. Он медленный. Ну сейчас попробую, конечно, напоследок. Нормально. Да, 315 опыта. Очень много. Он реально супер жирный. По-моему, больше всего опыта мне дали за него из обычных мобов. Господи, помилуй. Ну, кстати, зато с них мясо я получаю, так что это неплохо. Кстати, я, по-моему, лук не прокачал. Я вроде ловкость взял, а прокачать забыл.
О, ничего себе, новый уровень. Лол, что это такое? Ничего особенного. Телепорт. Где именно? А. Не знаю, кто вы и что вы, но... Так. Нет. Господи, ты что, не могла его сама убить? Кто такой Коннор, а почему он умер?
things before. I wonder what they were good for. I wonder why only part of the building used to have walls. Отлично. Как-то из этого выйти можно? Отлично. Так, а где у нас этот... сюда мне идти, да? А, нет, вот телепорт. Trolls leaf you need. I don't know how I can thank you. Just a moment. I will give it to the little guy to eat. So, he ate the plants. I hope he will get better soon. This is the least I can give you. Неплохо. Зелек много. Так, ну я все понимаю, теперь все, да, с ними. И будут жить они долго и счастливо. Так, а куда я шел-то? Куда-то сюда, по-моему, да? Или здесь я уже был? Ну да, вроде правильно, все, сюда. Твою мать.
civilization. Ну да, раньше попало ХП сжирало. Ну и сейчас ничего приятного, как говорится. Так, вылезть сюда дальше. Это у нас, ага. Куда-то сюда, да? Да, у меня здесь даже телепорт есть. В шарах. Так, а вот шары. А второго нету, кстати. Где-то здесь. Типа, но... Телеман, это хорошо.
Должно быть оно. Теперь к Еве идти. Teach me some. Yeah. Кстати, в таборе почти телепортов нету. Это вот это место.
верхний. Странно. I've got a bad feeling about this place. Такс. Нажимаем. Effort into that thing. All that work and here it sits gathering dust. I wonder what this place used to be. Не туда? А тут две кнопки. С этой стороны.
А, окей, все, понял. Надо посчитать, записать. Что значит свое первое лето? Нет.
Ой. Ну да, ну типа нормальная. Довольно. Единственное, что где синий находится. И дальше также обнести вторую часть, да? Я думал сначала все обыскать, а потом. И странно. А, так это я еще не прочитал просто. Привет, я демон. О.
А, то есть был корабль, а параллельно ему был вот это сохранение на этом месте. Такс, ну и теперь во вторую. А, ну понятно. Да, это очень сложно. В открытом мире всегда весело такой херней страдать. Здесь пусковая установка, да, ракета, видимо. А тут ничего и нету. Туда спускаться нет смысла, да? Типа там ничего нет. Ну, видимо, да. Проект, как бы... Руководители как-то донесли информацию в искаженном виде в будущем. Ну да, мы про его проект до конца еще не знаем. Типа, в чем все закончилось. Интересно, а в чем проблема ракеты? Типа, почему она не рабочая? Странно.
А, ну в этом плане. Просто странно, что до конца ее так и не запустили. Ну, типа... энное количество... Ну, то есть, одно дело желающие, да, другое дело уже по факту, когда садились. Странно, что это никак не отрегулировали даже в самом конце. А, кстати, я пятую часть вот не нашел. Вот еще одна. Хорошо, что здесь я решил попрыгать еще чуть-чуть. Еще этот гибрид может оказаться им. Я так подумал. And so let them find it there. Arvid, what are you talking about? Salvation from the stars. A truth to lead people through the darkness. Kalan will lead them all. Ну, понятно. Что ж, это был реально очень важный сюжетный квест. Лорный, скорее, нет, не сюжетный, лорный, да. Удивительно, что он настолько сложный. Мне кажется, его стоило дать, ну, типа, он обязан быть прохождением, мне все-таки кажется. То есть он должен достигаться чуть более простым путем. Ну, решили сделать так. В принципе, это было интересно. На самом деле. Да я заметил, Тат. Что ж, сегодня мы закончили одну главу, сделали зачистку, выполнили лорный квест. Неплохо продвинулись. Да, я говорю, странное решение. Буду заканчивать тогда эту запись.